Дорогие друзья, я, конечно, искренне вас видел, рад видеть, но сегодня мы увидели, что журналистов на больше, чем строителей. Две недели даны генеральному подрядчику на исправление ситуации. Министерство финансов готово в полном объеме профинансировать. Есть поручение президента, есть международное обязательство Украины стадион будет построен в любом случае. С этими подрядчиками или другими, но он будет построен в первые 20 лет. Я с удовольствием отвечу на ваши вопросы, если они у вас. Какую сумму на найближчим часом дадут на стадион? И на сколько месяцев вестования? Значит, мы должны закрыть... Мэрия должна еще выбрать 11 миллионов из тех, которые она не выбрала. И ежемесячно 45 миллионов кабинет министра будет перечитать на эту Это тот график, который предлагают строители и городское руководство. 45 миллионов в месяц. Отставание на Ну, 60 дней, конечно, ну, серьезно, отставание. Это получается, вместо июля 2011 года мы сыграем первый матч в сентябре. Ну, будем работать, потому чтобы... что нагоним. Да, что это, ну, это все бетонная работа. Там труд... еще трудности еще не начались. От, когда мы пойдем к отделке, к монтажу оборудования, инсталляции оборудования. Тогда начнутся настоящие проблемы. Поэтому будем поджимать, конечно, по срокам. Раз в две недели в Львове будет специальное совещание, чтобы не мешать людям работать. Будет представитель кабинета министра, это иностранец, который строил Альянс АЭН в Мюнхене, это уже мы определили, который будет непосредственно консультировать и городское руководство, и строительные компании на соответствие стадиона требованиям.